Мое почтение вам, дамы и господа. Сегодня я хочу представить вашему вниманию распаковку 4-кулачкового патрона для моего станка. Это первая в моей жизни распаковка, так что если что не так, простите. Первое, что открывается нашему взору, это инструкция. Аккуратно упакованный ключ от патрона. Ключ, как и многие современные ключи от патрона, имеет защиту от дураков в виде пружины. Далее мы видим ремболт для установки патрона с помощью подъемных механизмов. Это шпильки для крепления патрона. Необычное крепление для нашей страны, но возможно на всех или на многих новых станках именно такие. Ключ для болтов, которые фиксируют шпильки. Еще шпильки, всего в комплекте их 6. Ну и наконец сам патрон.
Тяжелый, без посторонней помощи не извлечь. Ох, нелегкая эта работа из болота тащить бегемота. Вворачиваем шпильки до специальной отметки. При этом смотрим, чтобы совпадал паз для фиксирующего винта. Таким же образом устанавливаем все 6 шпилек. Протягиваем фиксирующие винты. Вот так все это выглядит в сборе.
Устанавливается патрон так же, как и старые советские патроны, а фиксируется поворотом 6 винтов на 90 градусов. Первая работа этого патрона – гайка для салазок маленького токарного станка.